Всем привет! Леха на рыбаков смотрит. Так, мужики, вот такое дело. Может, кто что скажет мне, из-за чего. Взял я 2 новых колеса. Но это совместное производство Нортек. Так, вроде неплохая резина. Поехал на разборку, взял 2 диска. Ну, диски, я так понимаю, это от 12-21 от МТЗ. Они шире. Короче, вот этот вот бурт остается снаружи. Вот этот вот. Не садится до конца. Покатался я полгода где-то на нем. И у меня получилась вот такая хуйня. Еду на ровном месте. У меня выстрелила камера, порвала покрышку. Так что, кто что знает, пишите. Жалко. До слез и до соплей. Чё, ха-ха, ха-ха. Тебе ха-ха. Гадство. Ну, камеры. А где у нас? С той стороны, что ли? Да. Разрыв туда. Вот он. Короче, камера. Труба. А здесь получилась такая фигня. Вот такая фигня. Полгода не прошло. И тут, наверное, ничего не установишь. Порвало прям порвало. Сука. Ух. Даже пипки еще есть. Понял? Пипки есть, колеса нет. Блять. Ну, значит, диск во всем виноват. Больше ничего не может быть. Диск шире, она на эти борты вот не садится. И корт не держит ни хера. Вот он сожрет. Резину терла. И тут вот тоже вот тряпки видно. Она не здесь играет, а вот здесь вот играет. И, видать, доигралась. Ёбаный в рот. На эту разборку ведь поехал. Мужики там работают всю жизнь. Этот мужик-то. Говорю, мне на МТЗ, блядь, нужны диски. Вон, выбирай. Выбрал, блядь. Не, ну я знаю, есть узкий, есть широкий. Ну, этот-то еще шире, что ли, получается. Черт возьми. Ладно, все.